Вторая церковь, здравствуйте. Я хочу первое сказать спасибо вам всем за вашу любовь к Господу Иисусу Христу, потому что сейчас я Аминь. это ощутил. Аминь. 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 Хочу передать еще такое послание братьям и сестрам, которые за границей. Я хочу вам сказать, что пускай благодать Господа Иисуса Христа не отходит от ваших сердец. Аминь. хочу еще сказать мама и папа привет. Я очень рад за то, что вы смотрите. И хочу сказать, знаете, когда-то я мечтал, когда где-то или буду прохожим идти, там камера какой-то, я там кто-то меня спросят я им отвечу и скажу, мама, папа, привет, там, помахаю. И, или где-то еще там. А тут здесь есть такая возможность сказать и про Господа, и поделиться своим свидетельством. Начну я и своего рождения родился я в городе Чернигове. Пять лет мы приехали в село. В селе я воспитывался. А, и хочу еще сказать, как я познакомился с Господом. И какие у меня мысли были к тому, к подталкиванию к Богу. И вот мои родители ходили на Пасху. Меня брали. я... Там церковь маленькая была. Была маленькая церковь. Но я запомнил очень много народа. И когда священник пел, очень слова, когда он говорил, что Иисус Христос своей жизнью подавал смерть. И вот это состояние, этот голос священника, он пронзал вот так, именно я как сейчас чувствую, пронзал мою дух вот так. Вот, вот такие ощущения я никогда не забуду. Потом фильмы, фильм про Христа, вот эти пасхи, я не понимал, в чем в смысле, в чем прикол этого всего. Потом... Еще меня подталкивало к тому, что были горбки, убирались там э, за могилками и тому подобное. И я, таким, такая мысль закрадывалась у меня. Были люди, сейчас просто камень, хотя могила, тела нет. Куда это все происходит? Куда оно девается? Э, потом я закончил школу, поехал учиться. У меня бабушка в Чернигове, там тоже была проблема, там дедушка умер бабушка у меня очень плохо ходит, и надо было обратно ездить. Мама мне говорила, никогда не ездить, ну не ездить убирать туда, потому что там энергия, в общем, ну тебе будет вредить. Я не мог сказать нет, потому что у бабушки состояние такое, мне надо, мне надо было ездить. И я хочу сказать, у нее очень большое кладбище, и когда я проходил, знаете, тут большой город, люди ходят, там смеются, заходишь туда, и там тоже город. Еще один город, не понимаю, как это, видишь эти фотографии, детские, взрослые, бабушки, мамы, тут даже, даже вся семья. А что там после смерти? Что там будет дальше? Думаю, ну, я даже не представляю, знаете, я там чувствовал себя, как бы, спокойно. Ну, я там чувствовал спокойнее, чем я с живыми людьми. Ну, как-то для меня это было странно. В есть Троицкая церковь. Она огромная, мне очень нравилась там. Я когда, мне либо скучно, либо какие-то какие проблемы именно что-то меня тревожит. Какой смысл в жизни? Я себя, честно, не находил в жизни. Я думаю, кем я буду? Ну, я вообще себя не находил. Я свое вот это не находил, именно заливал водкой. Я был алкоголиком. Я именно... Делал по-всякому. Я смотрел на себя в лесу, я сейчас вспоминал, когда в армии просыпаются с утра, я, у меня руки вот так тут <как> от того, что ну, много перепил. Я думаю, сначала я это гордился этим. Потом я смотрю в зеркало, думаю, тебе 25 лет, а я на сейчас 40. <как> ну, надо с этим что-то делать. Но, как всегда, ничего не менялось. И вот какие-то проблемы, я приходил в церковь и разговаривал с Господом, потому что вот такие знакомства с Ним, короткочастные, они мне... Внутри меня что-то происходило, но я не знал условий. Я даже знал, что грехи мои прощены, драгоценные кровью Иисуса Христа, но я не осознавал условия этого всего. И в один прекрасный момент я даже сказал эти слова, не осознавая, что я сказал. Я вышел из церкви, говорю, Господь, я, я устал так жить. Я хочу поменять свою жизнь. Я не знаю, как люди живут в этой жизни. Чем они руководствуются? Я не знаю. Я не знаю, как люди живут. Я не знаю, что мне дальше делать. Покажи мне истину. И пошел дальше заливать это все водкой. И... А перед этим я, когда выходил из церкви, то, знаете, атмосфера такая, заходишь туда, там все. Вон, а... Атмосфера именно такая спокойная. Я садился напротив, напротив одной детали. И там, где выражен Иисус и Матерь Божия, и, матери, и Мария Магдалина, и общался с Господом. Еще такая вера, надежда, любовь. И я думаю, что это такое, что за вера, может, это имена? Ну ладно, думаю, идем дальше. Общаюсь с Господом, вылажу Ему все свои ответы, в общем, я с ним, как с вами сейчас, как с вами. И вот после этих слов проходит время, я попадаю в тюрьму куда куда бы я даже не думал, что я туда попаду. Ну, в общем, попадаю я туда. Эти стены, эти подвалы, которые еще Екатерина II строила. Думаешь, куда эти? Сколько людей там умерло? Такая, ну, жуть, в общем, жуть. В карантин туда посадили, там, 9 человек в такой коробке. А я привез, говорит, в селе мне поля в широкие. что мне делать, думаю. Ладно, будем жить. Так я прожил год, мне дали 3 года. По милости Господня у меня статья 187, сейчас вторая от 7 до 10. Потом мне мама же сказала, что когда мне был суд, мне сначала условно дали, а потом реальный срок. Судья посмотрел, мне дали условный, но мне дали условный, но судьи посмотрели, когда у меня сплыло еще с армии, я там веселил их. И еще каждый день у меня в день аж по 3-4 административных, административных э, нарушений было. Они посмотрели, и давайте мы его воспитаем. Воспитаем. И знаете, с одной стороны, куда, какое там воспитание, а с, со второй стороны уже... Это я сейчас вам говорю не от себя, а с тем, что я проанализировал это с Господом. И сейчас самые первоначальные мои слова были от того, что это госп... с Господом мы проанализировали. И Год я мне дали три года и год я там побыл даже где-то больше года как зэк в этих всех красках э, какие-то еще планы были а потом я ж привык, я ж уже мне там стало тоже что-то скучно потому что я думал одно а вижу совершенно совершенно другую картину и я понял что в этой в этой картине я участвовать не буду это точно и я всегда знаю что когда мне плохо, я иду к Господу. А там было две церкви. Э, даже три, мечеть еще было. И я же, как всегда иду к православным, разговариваю с Богом, прихожу в церкви, я еще и получаю от того, что я хожу. Думаете, что вот это класс? Второй раз, второй раз такая самая ситуация. А потом уже все так вляглось. И я уже на третий раз, а мне еще говорят, иди там в церкви еще есть конфеты, печенье раздают. А у меня семья бедная, и как бы, но благодаря, благодаря Господу и то, что она их любовь, я не понимал их любовь, когда Господь мне показал. Но это я дальше расскажу. И там, где конфеты и чай, я таки прихожу обратно. В прав... А, в православную я ходил и думаю, ну там такого не было, про что мне рассказывают. Ну ладно, схожу. <связываешь> <laughs> э -э да, ну, э -э жадность, ну, хочется, знаете, в этой в атмосфере, не то, что жадность, в этой атмосфере, когда хочется какого-то, ну, тепла, там злая атмосфера, там ну, каждый хочет есть себя, но ну, ну, я, я, что не такой человек, когда трезвый, но я не, ну, я не хочу участвовать в этом. И я пошел в эту церковь, захожу, там, где конфеты и чай, я захожу, там пять человек было. Я вижу Библию, и у меня внутри ты туда подал, попал куда надо. Тебе здесь надо. Я такий класс. Ну будем э, сажусь. Они мне сразу, конфеты, чай. И рассказали. Конфеты, чай. И открыли урывок и прочитали и цитируют своего опыта. Я такие смотрю, ну как-то, ну, по описанию, ну, слова тут, ну да, все правильно. Класс, еще опыт. Я именно здесь. И я вот этот врынул, я начал читать. Я прочитал всю Библию. Ну, пару только пророков не прочитал в Ветхом Завете. Я был восхищен. И тем моментом я уже начал жить с Богом. Я покаялся в тюрьме. Я принял Господа. Но мы едем еще дальше. Надо еще покреститься было. И плюс, надо еще познавать было Бога. Потому что в тот момент он показал мне, в Писании, когда я читал, он мне показал на самом деле, какой я есть, какие, какой я был ужасный человек. Вся, вся греховная жизнь, которая есть в Писании, кроме мужеловства и статуловства, это вся во мне было И я самое больше, я даже их читал, знаете, хочу сказать, я не сожалел, ну то есть меня оно не, не цепляло, честно скажу, меня не цепляло. Но когда я увидел, когда я увидел, когда почитали отца и мать, и, и если кто злоречив на родных, то сразу смерть. Меня вот это зацепило. Скажу мама и папа, благодаря вам я стою здесь, вы как моя мотивация, потому что я... Меня ничего не зацепило, кроме моих родных и близких. Мне Господь показал, кто такие вообще люди? На самом деле, какие они прекрасные. Он показал моих родных, что моя мама и папа, они они прекрасные. Мои родственники, они большая у нас большая семья, на самом деле большая великая семья. Он мне показал, как как я был неблагодарным, как я был, как я как я как я их не ценил, как они проявляли ко мне любовь. Я даже не видел, как они проявляли любовь. Благодаря любовь. Когда благодаря Господу Он мне показал э, их любовь. Он показал, когда я был маленький, когда отец и шел э, рубать дрова, чтобы э, подкидать в эту грубу, чтобы не было не холодно. Когда меня в армии проблемы эти были, приехал отец, самого нежного, нет денег, но он взял там своего начальника, приехал уже Благодаря этому меня не посадили в тюрьму. И очень много, очень много ситуаций. Меня в тюрьму посадили, и отец там с мамой посылки эти отправляли. Мама в СИЗО приезжала, она, я с ней разговариваю, она мне говорит, ну, я, я на глазах не вижу, мне плохо. Я вот эти состояния меня просто разрывали. И я вот коснулась именно вот это, Христос, Слава ему, спасибо очень большое, именно он стрелой попал в мое сердце. Мама, благодаря Господу, Благодаря Христу я стою в этой церкви, я стою и говорю спасибо Ему, говорю за то, что Он показал, какие у меня прекрасные, которые есть возможно, что не только мне спастись, а и вам. Я очень благодарен за это Христу Богу. А, спасибо. И хочу сказать про церковь, как я попал в эту церковь. Это самое счастливое, что у меня есть. Это братья родные, и мама Христос, и как я попал. Еще с еще я когда познакомился с Богом и шел в эти пути, ко мне же еще враг не оставил меня в покое. Мне враг сразу э, прошли сомнения, знаете, меня некому встретить, ну, некому доехать, мне ехать э, очень далеко, некому. И тут враг мне подает именно то, что я когда-то мечтал. Он ну, мне, я познакомился с человеком, он скоро освобождает, мне осталось полгода до освобождения. Он меня освобожда э, освобождается и он меня встречу э, все будет хорошо там посылки деньги потому что в тюрьме надо было были деньги я все тебе там дам все будет мы потом вы ты потом выйдешь там спорт сюда потому что когда Господь коснулся меня я бросил пить он не то что я бросил пить я это уже наперед заявил он меня освободил от сигарет от алкоголя Отматывал он уже здесь, когда я, когда я, уже в церкви находился, он меня здесь освободил. Я очень благодарен ему. Освободил от зависти. Он показал, что такое зависть. И огромно меня освободил тем, что когда я в тюрьме, знаете, очень мне именно сложно было. И когда кто-то там колбаски нарезает, или торт, или там какие-то конфеты, Господь показал, вот это ты сейчас вас желаешь, вот это и есть, не пожелаю ближнего своего. И я все, я думаю, ну, я просил Бога радоваться за то, что у человека это есть. Радоваться за то, что у родных есть финансы. Радоваться за то, что они живы, за то, что Господь имеет обеспечение, обеспечивает это. Надо вот так вот сердце менять. И я начал, как кубик-рубик, не я начал, а Господь начал работать со мной. И я смирился, поди его, Божью руку. Аминь. И вот у меня был выбор, либо с Богом, либо в старую жизнь. А там такие краски э, враг мне такие насыпал, что именно такие, как я люблю. И вот, а я всегда читал, вот каждый день, э, притчи, псалмы, и там уже какая-то глава, Новый Завет, так по кругу меня, и это постоянно было. И вот я, как всегда, был выбор, и читаю вот, притча, первая притча. Сыну мой, если тебя зваблюют грешники, не поступайся им. Если они не говорят Ходімо з нами, давай влаштуємо засідку і вполюємо невинних, пустимо їм кров безпричинно, проковтнемо їх живцем, як шеолку, згубимо невинних, як могила. Ми знайдемо різноманітні цінні скарби, наповнимо домівки свої награбованим добром. Це мені предлагали це робити, і я пішов би це робити. Добром, ти матимеш добру частку здобичі між усіма розділимо багатство. Сину мій, не, не водися з ними, не ставай на їхній шлях, бо їхні ноги прямують до зла, бо вони спішать пролити кров, марно розкидати сіті у птахи на очах. Ці люди чатують у засічі, щоб дочекати власної крові, вони влаштовують засідання життя. Так і кінець спіткає кожного, хто зазіхає на чуже добро. Воно підбере життя в тих, хто ним заволодів. Я як, я як прочитав. От, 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 Эту главу и меня зацепило марно раскидаю сети у птаха на очах. Мне это открылось как, знаете, я буду делать вот такие вещи, Господь, как птица, Он видит, как я раскидаю эти сети. Я еще до этого знал, что Господь сердце видит. И я сразу решил, что я пойду за Господом. Нельзя быть на двух стульях, разделяться и Я буду верить, надеяться на Господа, я доверю себе Господь. И после этого времени мне надо же выбрать церковь какую. Я начал молиться, Господь. Я на снова приезжу. Я хотел в его либо, в Еммануил. Вот это мне было, куда податься. Но я с самого начала сказал, я буду, я, я с самого начала я сказал, что Господь, кто будет проповедовать мне, рассказывать, авторитет для меня ты, Святое Писание. Вот если сходится я буду, поеду с ними. Я хочу быть искренней с тобою даже если у меня что-то не получается, что-то не так, неважно, хочу быть искренним. Пошли меня в искреннюю церковь, Господь, пошли меня искреннюю церковь и сказал такие слова, чтобы человек, который это скажет, просто сказать слова, что поехали мы тебя заберем, поехали мы тебе дам дому э, покров над твоей головой. Вот такие слова, Аминь. Приезжала много церкви, Витя не было, осталось полгода, и после этих слов проходит там неделя, приезжают Витя в среду. Приезжает Витя. И все же такие, когда приезжают, там суббота, пятница, такие дни, они рассказывают, мы насыщаемся Господом, но это все монотонно. И тут приезжают Витя, говорит, мы приезжали сюда, но сейчас не приезжали, потому что война. И тут начинает рассказывать про Господа, именно я увидел, приехал живой Бог. Аллилуйя, думаю, ну, наконец-то, вот это именно я увидел живого истинного Бога. Я Витя уезжал, я, Витя говорит, приедем на среду, там, через среду, все, а, я сразу бегу, собираю всех, потому что в среду все там ходят трудиться, мало очень людей. На остальные церкви приходят очень много, а вот нас мало. И я вижу, что, ну вот Витя, он, он зацепит их, надо именно сюда. И вот я хожу, их собираю всех, как, как птица, птенцов. Собираю их, они говорят мне, а что случилось? Что тебе Витя пообещал? Почему ты именно так? Я говорю, идемте, идемте со мной. Все будет хорошо. Не надо, что вам будут говорить блатные. Это их мнение. И Идем. Идемте, идемте. И вот в один прекрасный момент э -э, я уже принял решение. И после э -э, служения Витя такие э -э, подходит. Я ему еще пару слов. Я просто не помню, что я ему говорил. Там какие-то проблемы. И он говорит, я тебя заберу ты заварил хорошо ляду, в господи иисусе христе, хорошо заварил, ты, ты любишь, я говорю да, я люблю, на тебе номер и когда надумаешь, мы тебя не, ну мы тебе не навязываем это, просто когда ты согласный будешь, она берешь, а до этого давите, я еще забыл, как бы скине я ходила по квартиркам, ну, по баракам и тут костя такие, я подошел и он такие говорит, я же сказал Господу, как это все должно ему происходить. И мне Костя говорит, а что ты будешь делать после тюрьмы? Я говорю, я, я пойду в Сергею. Он говорит, ну если ты там, там выберешь этот путь, если это я, я наберешь, я позвоню. Знаете, как-то такие именно слова, как я говорю Господу, но не те же. Подача не та. То есть он просто, под, просто минимум... Вот так, ну миллиметр, подача не так. Он просто не сказал, я тебя заберу. Да, я именно тебя заберу. Я пошел к Вите. И потом, когда он мне он э, посылки присылал, я потом уже знал, потому что Господь меня вел, он показывал, э, потом, что церковь, что в дальнейшем уже я буду церковь, и церковь моя жизнь. И посылки присылал, посылки. И я знаю, что это присылала церковь от имени вики Потому что видите, как глава здесь в церкви. И э, все вы участвуете, все вы участвуете в этом. Без вас... Ви... Наоборот, Витя от имени церкви. От Но... Но... Все, все хорошо, Но все братик, все хорошо. Именно благодаря... Я хочу сказать, без Вити, без Вити... Ой, то есть без церкви Витяб не справился. Так что я говорю, скажу спасибо церкви, потому что э, Витя сам бы сам ну, реально не справился. Э, да, Витя бы не справился. И благодаря вам, благодаря вашей поддержке, благодаря тому, что Иисус живет в ваших сердцах, вы собираетесь здесь, вы жертвуете. Вы э, даже когда у кого-то ничего не получается, вы все равно не останавливаетесь, потому что вы заварены на вечности. У вас вечность впереди. У вас Это не наша земля, не наше небо. Наше небо, наше небо и земля... С Господом. И когда. Сейчас уже три последний месяц. Да, я понял. Я понял. Да, я нахожусь на адаптации. Витя, прислал, когда посылки прислал. Он там прислал. Прислал еще, да, типа. То, что Псалом 62, и сзади Моя жизнь Христос. Я не понимал, ну жизнь Христос это классно, потому что я тоже люблю Христа, но я не понимал эти слова. Но в дальнейшем потом, когда я уже находился здесь, на адаптации, и, и когда он меня забирал из тюрьмы, это не только Витя забирал, я тоже поправлюсь. это вся церковь меня забирала. Сейчас вся церковь у меня обула, вот это я одетый благодаря церкви. Аллилуйя. Я живу благодаря церкви, я питаюсь благодаря церкви, я питаюсь словом благодаря церкви. Я, благо, я благодарен Господу за церковь. Потому что благодаря церкви и Господь живой. Потому что Бог живет в церкви. Спасибо а -а -а. большое за церковь, ты за братья. Да. Сейчас я работаю. Сейчас я работаю на СТО. Ну, стажер, можно сказать. Да не можно так, стажер. Но я бы никогда не пошел бы на такую работу. Потому... Я на СТО работаю. Не пошел бы, потому что я когда в селе, да. когда в селе был, я видел, когда трактористы именно вот так вот по самые локти в этом в мазуте, в этом. Я смотрю у меня такие ручки, ну я не хочу их вот, это, заниматься в этом это деле, Я никогда не, не пошел бы туда, мне так в охране вот стоишь, <соценно> <соценно> ручки <ничего> не делаем, <соценно> ну машину я могу водить, но ну, а ремонтировать тоже же надо, это очень это очень важно, но да, И я в дальнейшем посмотрел, что я смотрю теперь благодаря Господу в будущем, я посмотрел есть жена Будет жена, будет дети, будет семья. Жизнь. И это надо обеспечивать. А Аминь. в Ахане я не обеспечиваю, я даже себя не прокормлю. А еще родные есть, мама, папа, еще церковь есть, ну, еще много. В дальнейшем я хочу служить. Аминь. Аминь. Аминь.